В общем, добрался до руля. Он мне замахал вот так вот. Иногда очень сильно, иногда не очень сильно, но скрипит. Слышно, да? Это очень сильно раздражает. И эта фигня, она у многих, если не у всех патриотов. В общем, понятно, что вот это где-то вот здесь. Это все, это где-то вот здесь. Потому что дальше там это не то. Я уже мазал вот здесь вот резиночку. И это не то. Это где-то вот здесь. Будем сейчас снимать. Что-то там, в общем, добраться очень далеко. И чтобы было все понятно, нужно снять руль. Когда снимать руль, ну, многие знают, а может быть кто не знает. В общем, то есть гаечку мы освободили, но оставляем на нескольких витках. И ударами вот так вот по рулю, ну, двумя руками, чтобы он у нас сошел. Для чего гайку оставляем? Вот как он только сошел, можно уже потом гайку откручивать и снимать руль. Гайка будет фиксировать для того, чтобы руль не слетел, когда мы, если гайку открутим, мы будем стучать. Чтобы нам этот руль, ну, скажем, не заехал по носу. Такие случаи были, и я тому пример. То есть получал я по сапатке вот таким вот рулем. Он бьешь, он как даст. В общем, это очень неприятно. Так, в сторону. И вот у нас тут что у нас тут видно. Так, где вот тут скрипит? Какие-то, скорее всего, вот здесь вот части. Сейчас я вот разберусь, но я думал, что может быть вот эти вот. Нет, они все смазаны и не они скрипят. Скрипит что-то другое. Скорее всего, вот в этом механизме пластмассовым что-то происходит. Сейчас. В общем, снял я вот этот подрулевой переключатель с вала. Вот тут вот, это все очень просто. Я думаю, показывать смысла нет. Хомутик отпускаем, на себя его тянем, он остается у нас на проводах, даже фишки можно и не снимать. Вот. И получается тут вот такая вот картина. Одеваем руль и смотрим, ушел ли скрип. Так, слушаем. Ну, это стук, это потому что тут на шлицах люфтит. Поняли, да? Нету скрипа. То есть делаем заключение. Снимаем руль в сторону. Делаем заключение, что скрип, он вот в этом пластмассе. То есть вот в этих делах. И скорее всего скрип идет в механизме отключения поворотников. Когда мы руль возвращаем, ну то есть вращаем руль, и поворотники, если они у нас включены, они у нас отключаются. И вот скорее всего в этом механизме в этот неприятный скрип. Разобрал я эту всю систему. Вот она вся висит. Очень легко все это втыкается. То есть вот здесь вот усики, вот они, которые я нажимаю, они вставляются просто вот в эти места. Сюда просто, ну, просто чпоньк, и они стоят. Вот это как бы сам корпус вот этих держателей, переключателей, там, поворотов и стеклоочистителя. И до банального все просто. Почему? Вот эти сигнали, потому что коснулся вот этой. Ладно. До банального все просто, потому что вот в этой втулочке происходит скрип. Она становится вот таким вот образом. Таким образом и защелкивается там. И вот эта шайбочка, которая приводится в движение рулем, чтобы поворотники отключать, и она и скрипит. Поэтому, то есть здесь вот высыхает все и происходит скрип. В принципе, ее можно выкинуть, но поворотников у вас, то есть поворотники у вас отключаться не будут автоматически, когда вы вращаете рулем. Я попробую ее помазать смазкой и посмотрим, насколько это хватит.
Если она опять начнет через какое-то время выдавать такие фокусы, я ее просто выкину, да и все. Буду руками все это отключать. Все это помазал. И она защелкивается просто туда, вставляется, она прям щелк и входит, то есть ничего. А если снять ее, то нужно вот 3 этих усика одновременно, в общем, оттопырить. То есть, и она выходит сюда легко-легко. Помазал, думаю, чем же помазать. Смазал, в общем, смазкой цепи для мотоциклов. Смазка цепи. Почему? Потому что, ну, такая она достаточно не высыхает, вязкая. Никуда она там не девается, не стекает. В общем, такая достаточно цепкая смазка, такая прям вот липкая-липкая. И вот посмотрим, сколько она у нас проходит. Ну, сюда вот сейчас все равно я добавлю синей смазочки, так, ну, на всякий случай. Ну и, конечно, вот эти контакты тоже помажу. Вот эта площадка установлена, и ставим вот саму ручку, которая переключает поворот. Вставляется она очень легко, просто вот, и все. То есть вот 2 усика, они их держат. Нажимаем, вынимаем. Машина-то совсем простая, нету каких-то сложных вещей, просто нужно немножко иметь желание сделать из нее нормальный аппарат. Щелк, все готово. Так, отлично. То есть вот здесь все помазано. Гораздо интереснее стали вот эти переключатели ходить после того, как я вот здесь вот все маслицем все это смазал. Так. Вот гораздо интереснее стал после смазки. Вообще на УАЗе, конечно, со смазкой беда. Со смазкой беда то, что все замки, полностью все сухое. Вот дверь вскрывал одну, заднюю. Ну просто как в Африке. О, очень мягко стал. Очень мягко стал. Вообще рекомендую. Отлично. Отлично. Здесь так чуть-чуть намазюкал. В общем, сейчас будет момент истины. Уйдет ли скрип? Я думаю, что 99,9% скрипа не будет. Так. Вот эту штуку, нижнюю часть, лучше закрепить сразу. То есть сразу и закрутить ее вот отсюда. Крутить нужно осторожно, потому что это саморезы и очень легко всю эту пластмассу, в общем, срезают. Немножко пришлось, конечно, покорячиться, потому что то это вот выскакивает, то. Еще можно обратить внимание, то, что вот на эти резиночки защитные как бы от пыли, ну и дизайнерские. То есть их нужно завести вот за этот бортик. Вот этот бортик. И их нужно завести, чтобы они отсюда вот имели вот такой приятный вид. То есть не было какой-то там щели, дыры и т.д. В общем, ну это я так заморочился. Короче, вот это ну типа липучки. Сюда подложил. И кое-где еще. Для чего? То, что когда мы закручиваем, у нас, чтобы это не скрипело ничего. Потому что скрип идет где-то вот в этих соединениях, здесь вот в каких-то соединениях. То есть я уже заранее их... Я заранее их уже вот намазюкал. Но это, конечно, вариант для особо таких упоротых, ну, таких вот, как я, когда сидит и занимается вот такими мелочами. Но из мелочей все и состоит. Из мелочей состоит комфорт. Вот, к примеру, помазали, и стало ходить гораздо интересней, гораздо приятней, чем было до этого. То же самое и с поворотниками. Чик-чик, о, глянь, как насколько легче. То они раньше прям как прям скрипели. То есть нужно мазать. Помазал вот здесь, ну прям маслом даже туда. На контакт, если попадет, ничего страшного. Вот. Ну и самый главный у нас вот этот вот виновник торжества. Мы его сейчас будем... Хотя вот он у нас даже сместился. Он смещен. Может быть, его здесь стерло по этой части. Ну, посмотрим. Хотя все вроде затянул. Он садится на рулевой вот этот вал, на трубу,
в котором находится вот это вот сам рулевой вал. И по-другому вы его не закрутите, не посадите, потому что вот, ну, вот только так и по-другому никак. Ну что, продолжаем дальше. Эти дорожки для скользящих контактов тоже нужно помазать. Здесь вот по ходу дела еще обнаруживаются такие вот неприятности. Вот. Что это такое? Куда это годится такое? Всего лишь навсего проблема вот в чем. Вот как так? Здесь все затянуто. Здесь затянуто. То есть, что я сейчас сделаю? Я вот сюда подложу, скорее всего, вот это откручу и подложу резиновое кольцо, ну как прокладку резиновую, и задавлю, потому что этот рычажок, он ну очень-очень редко требуется, и просто будет резинка прижимать его, и будет все достаточно жестко и четко. Вот такие доработки. Вот весь УАЗ состоит из таких мелочей, но они лечатся. Эти мелочи лечатся своими руками и достаточно легко. Взял вот такое колечко, оно такое маслостойкое, гидравлическое, и оно в принципе как раз подходит. И оно как раз подходит, вот если одеть его на это вот, на эту втулочку. Не прям, ну не совсем, но я думаю, что будет нормально. Вот что получилось. То есть ничего у нас не дребезжит, все у нас там не качается. Резиночка может быть даже слегка жестковата, ну в смысле, вот он назад не очпонькивается так вот самостоятельно. Вот я просто рукой беру. Но зато все работает, все как положено. То есть раз, мы вниз, хлоп, все у нас встало на место. Ну то есть это рычаг, он такой, лично я вот один раз его поставил, и все, он стоит, я им не пользуюсь там. Ну может быть, если вдруг когда-то там придется что-то. Ну, главное, что он не создает никакого дискомфорта, не гремит. Всего лишь навсего нужно вот сюда подложить что-то такое, чтобы прижало и не давало ему болтаться вот этому кронштейну. Ну и, конечно, здесь все сухое, ничего тут не смазано, хотя подвижные все эти дела, они, по идее, должны быть смазаны. Ну, соответственно, конечно же, я все помазал. Как и нужно это делать вот здесь вот и на сцеплении. Так, это тормоз. Как вот здесь вот и на сцеплении. Все тоже нужно прям сверху мазать, и все будет нормально. Также нужно вот эту резиночку тоже прям с краю здесь мазать, если она у вас заскрипела. Ну, то есть визуально определять, что нужно сделать, что ему нужно УАЗу нашему. Ставим руль. Да, еще вот про это дело. Смотрите. Класс, да? Это вот так вот тут у нас все закреплено. Ну, вот это вот можно же сделать, правильно? На заводе можно, чтобы вот это хотя бы не болталось. Все будем своими руками как-то что-то там придумывать. Почему это? Ну и теперь слушаем. Все. Нету никакого скрипа. Это отлично. То есть всего лишь, ну не знаю, полчаса со всеми раскачками. Все это можно сделать своими руками и ездить и наслаждаться. Не обращаться ни в сервисы, ни в какие там вот, и переключатели. Очень легко стали. Ну просто чик-чик-чик, как и должно быть. УАЗ это для, скажем, для своих рук.
Если с такой мелочью обращаться к дилерам, ну это просто-напросто работать на дилеров. И время тратить на них, и так далее, и тому подобное. Все это можно сделать своими руками. Вот для этого я и взял УАЗ, потому что брал я его под свои руки. Так что подписываемся на канал. Видосов по подобной теме здесь еще будет очень и очень много. Всем удачи и всем пока.